Прошло 1,5 года. За это время мы классно обустроились в мастерской, но обстоятельства опять не на нашей стороне. И, наверное, а скорее всего точно в ближайший месяц съедем. Овощной склад превратился в классную мастерскую. Вот так вот может выглядеть овощная база через 1,5 года, если к ней прикладывать руки. В этой мастерской я создал 3-ю версию своего костюмчика. Это очень здорово. Значит, все не зря. Немножко грустно, что приходится съезжать. Но мастерская — это не просто физический объект. Мастерская, она внутри. Съедем отсюда. Все это замечательное оборудование останется. И обязательно где-то в дальнейшем разместиться, чтобы продолжить работу. Все, что не делается, делается к лучшему. Мастерской не будет конкретно этой, а мой костюмчик останется.